Подумаешь, барыни какие. Обыкновенная прислуга Афорсу, как комиссарши. Это вся Зинка ябедничает. Не смей Зину называть Зинкой. Понятно? Понятно, я спрашиваю? Понятно. Значит так, окурки не бросать, не плевать, с писсуаром обращаться аккуратно. С Зиной всякие разговоры прекратить. Она жалуется, что вы в темноте ее подкарауливаете. Кто сказал пациенту, пес его знает? Что в самом деле?